Сегодня в нашей передаче мы хотим вам, дорогие телезрители, открыть одну неизведанную страничку нашей истории. Трагическая судьба двух братьев княжеского происхождения, братьев Эмухвари. Об этих драматических событиях нам рассказала Изольда Александровна Званбая, врач-кардиолог, кандидат медицинских наук, заведующий медицинским отделом Литфонда. Я очень долго не знала всю эту историю в подробностях. Несколько раз я обращалась к маме, потому что когда мы куда-то приходили, всегда был тост вот за их братьев. Это всегда, везде как-то народ с каким-то уважением относился к ним. И когда я ее спрашивала, расскажи всю эту историю, она очень расстраивалась. Она начинала, и у нее сразу накатывались слезы на глаза, и она меня просила: прошу тебя, оставь меня с этой историей. Но мне, уже когда я закончила институт, я попросила свою тетю. Я говорю: мама никак не может мне все это рассказать, расскажи ты мне. И она мне все в подробностях, как она помнила, она мне рассказала. Я, может быть, тоже кое-что уже подзабыла, потому что очень много времени прошло, каких нет. Это печальная история братьев Эмухвари. Они были родными братьями моей мамы. И трагически закончилась их судьба. Происходили они из княжеского рода Эмухвари. Жили они в Галском районе, село Чхортол. Мой дед Омар Эмухвари был владетельным князем этой деревни. Он очень был уважаемый человек в этой деревне. Любили его крестьяне, и все как-то старались породниться с ним с помощью крещения, потому что он очень многим помогал. И никогда не позволил, чтобы их как-то эксплуатировать для своей усадьбы, приглашать для работы, для своего собственного дела. Он был плантатор, и у него были чайные плантации, были табачные плантации. И он был очень коммуникабельным человеком, дружил со многими купцами из Петербурга, из Москвы. Они приезжали, устанавливали какие-то торгово-экономические связи, выращивали эти культуры не местные. Он ездил в Турцию, брал в наемники турков. И вот из рассказа моей мамы, я помню, она говорила, что 18 турков проживали, говорит, на нашей усадьбе. Он выстроил им специальный флигель, где они обитали, их кормили, им оплачивали за их труд, но никогда не позволил эксплуатировать своих крестьян. Дети его росли в крестьянских семьях до 8 лет. Это аталычество было. И вот моя мама, например, воспитывалась в семье Бигвава. Она их обожала. Она вообще, для нее, они были роднее даже чем ее родная мать. Вы знаете, она даже мне говорила, лично мне, я свою крестьянскую маму больше любила, чем свою родную. Моя бабушка была такая очень самолюбивая, говорят, и интересная женщина. Она, говорит, всегда проводила вот эти приемы гостей, когда приезжали, нас, говорит, всех обшивали перед приездом гостей, представляли детей, и все, говорит, всегда любовались и говорили, какие красивые дети. Вот она была вот этим только и занята. Ее обслуживали. И обслуживающий персонал их дома были не местные. Он привозил тоже из России. У него были женщины, которые обслуживали этот дом. И поэтому он имел большой авторитет в своей деревне. Бабушка моя была по фамилии Лакирбая, она была Гальского района. Была очень благополучная семья. Это был период, когда происходила смена властей, советизация. Меньшевиков стали притеснять.
Многие разъехались в другие страны, кто-то подвергся репрессиям, кого-то били. А мой дедушка решил принять эту власть, и он не собирался покидать свою родную Абхазию. Он сказал, что он говорил, вернее, что он родился в Абхазии и должен умереть в Абхазии. В семье было 6 детей. 4 дочери и двое сыновей. Старший сын Гуда, его звали в доме, а по документам он был Арсен. Младший звали, у них у всех были какие-то, как и у нас это принято, двойные имена. Хвихри был, а по документам был он Варлам. У деда моего был очень близкий друг в Сухуми, это граф Гранделевский. И они очень дружили тесно, они с семьей приезжали, отдыхали, вот такая у них была очень дружественная связь. И когда однажды они приехали, дядя мой уже кончал начальную школу, и они сказали, мы его заберем, и дед мой собирался дать им достойное образование, и он, поступил в Сухумскую горскую школу. А проживал он в этой семье графа Гранделевского. Жена у него была Жозефина Францевна. Мама моя говорила, что она была француженка. Даже по имени и отчеству можно понять, что она француженка была. И она обучала дядю моего французскому языку, он уже почти говорил, несколько лет он там у них жил, вот пока он учился, он у них жил. Когда они приезжали в деревню, мама рассказывала, мы, говорит, бегали вокруг них, они, говорит, на французском языке разговаривали, она не позволяла ему на другом языке, потому что, чтобы он изучил как положено, да. И они общались, а мы, говорит, ничего не понимали. Дед мой был приглашен в семью, вот я точно не помню, по-моему, Очигава. Было какое-то торжество. На приглашение они, вместе с сыном пошли в этот дом, где было какое-то торжество. И я точно не помню, не то крещение, не то что-то было такое. И они пришли туда. В большой комнате в зале сидели почтенные, уважаемые люди, взрослые, а молодежь, мой дядя с молодыми ребятами, девушки, им, отвели отдельную комнату, где они веселились, играли на гитаре, вот, и все вроде бы мирно проходило это торжество, немножко, когда подвыпили все, стали танцевать во взрослой комнате, вот где взрослые люди сидели. Образовался круг, и вышел Пачулия, некий Пачулия, который работал в силовом ведомстве, он в милиции, в общем, по-моему, работал. И уже, знаете, такое брожение было в обществе. Он стал танцевать, танцуя, он все время подходил там, где сидел мой дедушка, и наступал ему на ноги. Дедушка был в черкеске с кинжалом, он всегда так ходил. Второй круг, он танцует и опять подходит и наступает на него. И третий раз, когда он подошел, он отодвинулся, и третий раз, когда он подошел и наступил ему на ноги, мой дед вскочил и схватился за рукоятку кинжала. Тот опередил и ранил моего деда. Не смертельно. Он упал, потерял сознание, окровавленный, шум, переполох, все вскочили, все, в общем, всполошились, и один из гостей заскочил в комнату, где сидели молодые, обращаясь к моему дяде, к сыну моего деда, и говорит: «Гуда, ты здесь сидишь, веселишься, а твоего отца убили».
Он выскочил и увидел окровавленного, лежащего на полу, и над ним, значит, люди, и спрашивает, кто? И указали на этого Пачуля, он вытаскивает и убивает его насмерть. Началась вражда, но присутствующие все оправдывали моего деда, а наоборот порицали вот поступок этого Пачуля. Он спровоцировал этот инцидент. Но для того времени была велика честь мужская, понимаете? Люди вот такое оскорбление не принимали, тем более почтенные пожилые люди, которые имели какой-то авторитет в деревне, они оскорблялись вот таким поступком. Но моя бабушка, все родственники, значит, стали уговаривать, чтобы не было вражды, чтобы это все примирение было. Все это как будто сгладилось, не было потом вражды, потому что все заступились за семью Эмухвари. Проходит время. Сын его продолжает учиться в горской школе, живет в семье Гранделевского. И в один из дней, значит, рано утром к ним приходит какой-то мужчина, ну, из деревни, вызывает моего деда. И когда он вышел, дедушка, они еще спали, это рано утром на рассвете. Тебя, говорит, вызывают срочно в сельсовет. Дедушка быстренько оделся, а сельсовет в деревне не так уж далеко был расположен. Он оделся и пошел без всякого оружия. И не прошел он полдороги, вдруг раздались выстрелы. Его убил работник милиции по фамилии Кецбая, Варлам. Я его сама видела в 70-х годах. Да. Вот. Ну, переполох тоже в деревне, шум, гам, все, в общем, очень тяжело все это переносилось в семье. Бабушка моя бедная, вот, она боялась за дальнейшую судьбу своих сыновей, чтобы опять не начали они там мстить или что-то такое. Собрались все родственники, стали уговаривать детей, братьев. У него были еще братья у моего деда. Ну и, в общем, как-то сумели, ну, учитывая, что уже другая власть, нужно как-то с этим примириться, и успокоились вроде бы, и Гуда отправился, продолжает учиться и жить в семье Гранделевских, и в один из дней к нему приезжает его молочный брат. Вот крестьянка, которая его воспитывала, там у нее тоже, они когда отдавали своих детей, обязательно это должна была быть женщина, которая грудью кормила своего ребенка и одновременно вот, княжеских детей. Они все были вскормлены крестьянским молоком. Вот. И этот брат с ним вышел погулять по набережной Сухуми. Гуляя вот как мы сейчас гуляем, испокон веков, и даже в мое детство я помню, как мы гуляли по этой набережной. Гуляя вдвоем, сзади них шли два почтенных пожилых человека, мужчины,
княжеского происхождения. И один другому говорит, чтобы услышал Гуда. Посмотрите, говорит, он гуляет здесь по набережной, даже не подумав отомстить за своего отца. Он остановился, повернулся и увидел этих людей. Один, по-моему, был Дзяпшипа, как я помню. Другого я не помню фамилию. Это все из рассказа моей тети. Вот. И у него испортилось настроение. Он остановился и своему молочному брату сказал, чтобы он ушел к себе домой. Я, говорит, должен вернуться в дом. Я не могу, говорит, так жить, я должен что-то предпринять. Ну, тот его стал отговаривать, все. Ну, в общем, они разошлись. Он приехал там, где он проживал, собрал свои вещи. Он сказал им, это Жозефина Францевна настолько любила его, она как мать была, не только как гувернантка для него. С ума не сходи, все такое, время другое. Но он, не послушав ее, приехал в деревню, в Чхортол. Бабушка была в ужасном состоянии. Две старшие дочери, они давно были замужем, и очень молодыми они умерли, их мужей тоже убили. Одна была замужем за старшей Гега, ее звали Гегеша, она была замужем за Ачба. Вторая была Татьяна, Таташ Халархон. Она была замужем за Нырбе Маршане. Они погибли все. И вот остались только вот эти два брата и две сестры. Моя мама была предпоследняя в роду. Самый младший был младший брат. Ему было 14 лет, маме, наверное, где-то 15-16 лет было, а Гуды было 17 лет. 17-18, вот так вот. И он маме своей объявил и сказал: мама, я должен уйти в лес, я стану абреком, пока я не отомщу за своего отца. Слезы умоляли, в общем, просили, чтобы они этого не делали. Он ни в какую не согласился. И когда он стал собирать свои вещи, за ним пошел его брат младший. Он сказал: куда ты, я пойду с тобой. 14-летний мальчик. Когда их уже стали собирать в доме, пришел младший брат моего деда, его звали Хото. Он сказал: «Артахучха и Цозар, рымацара и шпасыч, саргисарацаропи». И вот он, значит, с ними тоже пошел и стал абреком. 11 лет они были в лесах Абхазии, их не могли арестовать то в одном доме, то в другом доме. Их принимали, их жалели. Понимаете, потому что не по своей вине вся эта трагедия случилась, не по их вине. И их принимали даже на свой риск. Некоторых даже привлекали к ответственности за укрывательство, а потом освобождали их. Вот. И вот это вот началось, очень много невинных людей тоже погибло совершенно, которые не имели к этому делу никакого отношения, потому что предавали некоторые, предатели тоже не щадили, понимаете? Но Они убивали? Они тоже убивали, естественно. Особенно Гуда стал убивать, когда убили и дядю, и брата. Он ожесточился очень. Но никогда с целью наживы, грабежа они никого никогда не трогали. Никогда в жизни себе этого не позволили. Не могли их найти. Целых вот столько лет были присланы из Москвы, из спецслужб, из НКВД. Был один Соколов, который был ранен моим дядей. И впоследствии он написал книгу «Абхазская повесть», где он исказил суть этого произведения.
Маму и тетю мою, маме было 17 лет, наверное, и моя тетя где-то 20-летняя, их посадили за то, что они укрывали их, и потом не выдавали, где они прячутся, где они бывают. И 5 лет тетя и мама просидели в тюрьме. Но, вы знаете, отношение к ним было очень доброе. Вот даже среди силовых структур. Их жалели, их отпускали на волю. Вот в город они могли пойти на рынок, купить себе что-то, но обязательно нужно было вернуться в тюрьму. Находясь там, в тюрьме, тетя моя была очень красивая, и когда их отпускали на вольное хождение, вот когда они гуляли по территории этой зоны, там была перегородка между мужской и женской, такая дощатая перегородка, ограда такая была. И между дощатыми вот этими досками такие были отверстия. И там сидел по политическим каким-то мотивам будущий муж моей тети, Григорий Шервашидзе. Он, когда увидел мою тетю, с ума сошел. Знаете, вот настолько он был влюблен в нее. И вот он каким-то образом он достал обручальное кольцо и передал ей через щель между досками. И таким образом он ее там обручил в тюрьме. Очень многие приходили к маме, к тете, приносили боеприпасы, какие-то доверенные люди, чтобы они смогли передать им. И вот мама рассказывала ночью, через вот этот лес, говорит, мы идем вдвоем, две молодые, на свой страх и риск. И мы, говорит, все это им передавали, еду там. Очень многие помогали. В Абхазии просто им... А так они не могли бы продержаться 11 лет, вы понимаете? Отобрали дом, участки, все конфисковали, они остались на улице. Ну, то, что имели какие-то ценности, они вот это сумели взять и жили в Очимчире в семье Махария. Да, и вот они туда иногда приходили и к своим сестрам. Они их предупреждали, где они могут быть. Однажды даже Нестор Лакоба вызвал мою маму и тетю и сказал, и попросил, чтобы они их выдали, потому что это не может так долго длиться, они могут погибнуть, а так мы можем их арестовать, и через некоторое время мы их, говорит, выпустим. Он пообещал им. Но они все равно не выдали, они не верили, понимаете? И вот эта история, когда вот в один из дней уже остался один Гуда, его преследовали долго, и столкнулся он с этим Кецбаю. Его цель была убить Кецбая, потом он даже хотел сам сдаться, понимаете? Вот он хотел отомстить. И он его встретил в лесу. Он был на коне, Кецбая. Он выстрелил в него, и он свалился с этого коня, распластанный лежит, как мертвый. Подошел Гуда к нему, посмотрел, он был убежден, что он мертв. Он посмотрел на него и сказал, что для него и одна пуля достаточно. Повернулся и ушел. Этот вдогонку встал и выстрелил в него. А там, оказывается, была уже засада. И там их уже, его и прикончили, убили. Вот так, такой трагедией закончилась вот их ненужная, конечно, кровавая месть.
Выслушав все подробности этой трагической истории, мы невольно окунулись в эти страшные времена дореформенной Абхазии. Кровная месть, сломившая и погубившая десятки человеческих жизней, оставившая глубокий шрам в памяти потомков.